вообще для чего бубен? Да. Расскажи, вот бубен, как ты его воспринимаешь, что он дает и чего позволяет достигнуть? Смотри, я вот для себя открыл такое, что когда, давайте послушаем, когда проходишь вот инструментом под названием бубен, приходят ответы на жизненные вопросы, на которые ты не можешь ответить, или ты затрудняешься ответить. Вот для меня так работает, для кого-то будет по-другому работать. Интересно потом, по своим ощущениям, что с вами происходило после прослушивания, да, пробивания бубном, то есть как звук на вас будет влиять. Мне просто интересно. Вот мне вот, когда я вот прохожу, да, бубном, то есть делаю определенный круг проведения с бубном. Давайте мы в круг, да, выстроимся вокруг костра. Сейчас, я не знаю, вы можете что угодно делать. Я не знаю, как